В Доме культуры железнодорожников состоялся муниципальный этап Всероссийского фестиваля народного творчества «Салют Победы». Об этом наш следующий сюжет. В следующем году нас ждет знаменательное событие – 75-летие Победы в Великой Отечественной войне. В каждом уголке страны уже началась подготовка к этой дате. Наш муниципалитет не исключение. Естественно, в ДКЖ у нас в этом году уже прошел фестиваль художественного творчества ветеранов «Катюша». Буквально на днях он состоялся. И сегодня у нас будет муниципальный этап Всероссийского фестиваля народного творчества «Салют Победы». То есть это муниципальный этап. Мы на своем уровне отберем номера художественной самодеятельности, которые отправим на рассмотрение комиссии в Сыктывкар. Те, в свою очередь, выберут того, кто будет представлять Республику Коми в городе Москва. Всероссийский фестиваль народного творчества «Салют Победы» проводится в целях пропаганды художественными средствами героической истории и воинской славы Отечества. Таким образом, воспитывается уважение к памяти защитников и ветеранов. Конечно, как и в любом другом конкурсе, в этом фестивале есть определенные условия, которые коллективы обязаны соблюдать. Естественно, это патриотическая направленность. И, конечно, будет здорово, если коллективы смогут отразить нашу муниципальную особенность, скажем так. То есть то, что происходило в годы Великой Отечественной войны на территории нашего муниципалитета. Если будут такие номера, как раз-таки это будет стопроцентное попадание. Но вообще, конечно же, это патриотическая направленность и народное творчество. Лихая челка над прищуром хитрым, бравурное презрение к войне. В то утро танки вышли прямо к Химкам, те самые с крестами на броне. И старшие, действительно старее, как от кошмара заслонясь рукой, скомандовала тонко: «Батарея! Огонь! И залп!» Конкурс проводится по двум направлениям – театрализованное представление и концертные номера. То есть на сцену выходят и танцоры, и вокалисты, и начинающие актеры. Подобные конкурсы должны оценивать специалисты по определенным направлениям. В зависимости от того, какие у нас были поданы заявки, мы собираем состав жюри. То есть на сегодняшний день это будет отснятый материал, который заочно будет комиссия на муниципальном уровне отсматривать. То есть комиссии еще только предстоит отсмотреть. И таким образом у нас будут специалисты по направлениям театрального творчества, художественного слова, хореографии, вокалисты в том числе, естественно, представители отрасли культуры. На сегодняшний день отснятый материал уже был направлен в Сыктывкар. В скором времени специальная комиссия отберет лучшие номера, с которыми творческие коллективы Печоры смогут представить наш муниципалитет на всероссийском уровне фестиваля в Москве.